Евгений Иванович, вы можете передать привет своему старшему брату в Берлин. Не надо рада. Я послушаю. Ну что, хорошо же играют. Его выгоняют в Англию из Европы жить. Вы знаете об этом? Сделайте шаг к перемирию. Отстань, отстань. Сделайте шаг к перемирию. Дай послушать. С Бессоновым. Я вам потом сам спою. Дай послушать. Евгений Иванович, сделайте шаг вперед, Владимир Иванович. Пожалуйста. Пожалуйста. Владимир Иванович, сделайте первый шаг к перемирию со старшим братом. Сейчас там милиционер. Да я не Давай, боюсь, отстань. да я не боюсь, это полицейский, это не милиция, это полицаи. Вы воспользовались этой властью против меня. Евгений Иванович Бессонов написал на меня донос в Генпрокуратуру, и меня посадили. Здесь прокуратура Ростовской области и суды, и следователи. А обратился к нему муж Крашенниковой, его помощника, который принадлежит совсем другой капиталистической партии эсеров. Крашенников Евгений Викторович настрочил на меня донос Евгению Ивановичу Бессонову, депутату Государственной Думы, и меня посадили. Вот Бессонов Евгений Иванович меня и посадил. Да. А сейчас он гонит меня и травит на меня полицию. Поняли, да? Вот это роли, вот это работа. Отличная. Танцы, музыка, политика. Наши любимые песни из 90-х. Я думаю, что вы знали, любили.